share our spiritual experience. Okay, thank you. Okay. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Ballabha Giribhartari. Gopi Jana Ballabha Giribhartari. Gopi Jana Ballabha Giribhartari. Jana Vallabha Girivaradhari. Yashoda Nandana Praja Janaranjana. Yashoda Nandana Praja Janaranjana. Yashoda Nandana Praja Janaranjana. Yashoda Nandana Praja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Natira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nittai Gaur Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nittai Gaur Hari Bo. Ora Hari Bo. Jai Jai Prabhupad, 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 Jaya Jaya Prabhupad. Jaya Prabhupad, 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 Jaya Jaya Prabhupad. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Narayanam namaskrityam naram chaiva narottamam daivim sarasatim vyasam tato jayamudirayat nastapraeshu vabhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttamashloke bhaktir bhavati naishtuki Krishna svadamo pagate dharma jnana dibisaha kalo nishtadrishamisha puranarto janodritaha. We're reading Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter number 20, entitled Description of the Rainy Season and Autumn, text number 19. Итак, сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, 10 песня, 20 глава, которая называется «Описание осени» или «Сезона дождей», текст 19. «Нарарачодупасчана свадьоцна рачитерганай ахам мадья баситая свабаса пурушоята». Do you want to read the word meaning, Prabhu? It's up to you, Maharaj. I can do it. Okay, I can do it. Do we have to read the English? Well, I can just say it in Sanskrit and then give Russian translation, to save time. Okay, go ahead. Пословный перевод. Нарараджа не светила, в дупах луна. Чана покрытая, сваджиотсна собственным светом, раджитай освещенными, ганаи облаками, агамматья ложным эго, бхаситая освещаемым, свабхаса собственным светом, куруша живое существо, ядха как. You'll read English, or should I just read Russian? Is it only Russians listening? Are there any English people listening? I'm not sure about that. It seems to me that they are only Russian audience. Okay, go ahead. Перевод. Во время сезона дождей облака скрывают луну, не давая ей выглянуть наружу, хотя сами они освещены лунным светом. Так и живое существо, пребывающее в материальном мире, окутано оболочкой ложного эго, которое само при этом освящено сознанием чистой души. Комментарий. Аналогия, приведенная в данном стихе, очень точна. Сезон дождей, луны не видно, так как она скрыта за облаками. Однако сами эти облака сияют, пропуская сквозь себя свет луны. Подобно этому, находясь в обусловленном материальном пути, мы не видим чистую душу, поскольку наше сознание окутано покровом ложного эго, которое заставляет нас отождествлять себя с материальным телом и материальным миром. Однако то сознание, которое демонстрирует ложное эго, на самом деле исходит от души. Согласно Бхагавад-гите, сознание – это энергия души. Но когда сознание преломляется сквозь оболочку ложного эго, оно принимает форму унылого, грубого материального сознания, и его обладатель не может непосредственно созерцать ни душу, ни Бога. В материальном мире даже великие философы пускаются в туманные рассуждения, когда речь заходит об абсолютной истине. Такие рассуждения напоминают слабый, рассеянный лунный свет, просачивающийся сквозь плотные облака. В материальной жизни наше ложное эго всегда полно надежд и энтузиазма. Может даже показаться, что человек очень ясно сознает материальную реальность. Однако такое сознание побуждает человека продолжать материальное существование. Однако на самом деле все, что мы ощущаем, это лишь тусклое отражение нашего изначального чистого сознания, сознания Кришны, позволяющего непосредственно воспринимать душу и Бога. Не сознавая, что ложное эго просто прикрепляет наше подлинное сознание, исполненное света и блаженства, мы впадаем в заблуждение и решаем, что знание и счастье – это атрибуты сознания материального. Это мнение столь же ошибочно, как представление о том, будто сияющие облака освещают ночное небо. На самом деле небо освещается луной,
а облака лишь заволакивают ее и делают ее свет тусклым. Облака кажутся светящимися лишь потому, что пропускают сквозь себя лунный свет. Подобно тому, временами материальное сознание также кажется ясным и исполненным блаженства, так как сквозь него просвечивается изначальное и ясное и исполненное счастье сознания, которое излучает душа. Глубоко поняв эту блестящую аналогию, мы сможем легко обрести возвышенное сознание Кришны. Ом агьяна тимарандасья гьянанджана шалакая чакшурунмилитаннена тасмай шри гураве намаха Шри Чайтанья манобистам стапитам яйна бутале Свайам рупа кадамайам дадати свападантикам Бандехам Шри Гуру Шри Ята Падакамалам Шри Гурун Вайшнавамсча Шри Рупам Сакраджатам Сахагана Рагнатанвитам Там Сачевам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падан Сахагана Лалита Шри Вишака Нитамсча Хе Кришна Карна Синду Дина Банду Джагатпате Гопеша Гопика Канта Радха Канта Намостате Тапта Канчана Горанге Радхе Вриндаванишвари Вришабану Сате Деви Пранамами Хари Прие Намам Вишну Падая Кришна Пристая Бутале Шримати Бхакти Веданта Свамините Намине Намасте Сарасати Деви Горавани Пречарине Нирвишеша Шуньявади Пасчача Дешатарине Ванчакаупатарубьясча Крипа Синду Баевача Патитанам Паванебьо Вайшнавибьо Намо Намаха Джайе Шри Кришна Чайтанья Прабу Нитьянанда Шри Адвайта Гададхар Шри Васади Гор Бхактавинда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading from this chapter 20, 10th canto Srimad Bhagavatam. Prabhupada was inspired to write purports on these different slokas. And he had also visions of paintings depicting the different scenes. Итак, мы читаем из 20-й главы 10-й песни Шримад Бхагаватам. Шрила Прабхупада дал вдохновляющие комментарии на эти стихи, и также имеются некоторые иллюстрации, которые изображают состояние природы во время сезона дождей. At one point, Srila Prabhupada was planning to go to Japan to take part in an exhibition there, and he was planning to have a cultural presentation of this chapter with the illustrations depicting the different scenes. У Шрилы Прабхупады был план отправиться в Японию и там участвовать в одной выставке. И на этой выставке он хотел продемонстрировать книгу вот с этими иллюстрациями, которые описывают некие философские положения Шримад Бхагаватам. Шрила Прабхупада was not able to actually go there to Japan, and the whole thing fell through. And after he departed, after he left this world, then the BBT took up the work of having that book produced. Несмотря на то, что этот план поехать в Японию не осуществился и вся эта идея была забыта, но после ухода Шрилы Прабхупады BBT решили, что их долг все-таки эту книгу, которую Шрила Прабхупада давно планировал, издать. The Hong Kong BBT
got the services of a Chinese lady artist to paint traditional pictures, Chinese scenes, to illustrate the different slokas, and they published the book in the form of The Light of the Bhagavad. И гонконгское отделение BBT попросили одну художницу, китаянку, нарисовать некоторые пейзажи в традиционном китайском стиле, которые служили бы иллюстрацией к стихам Шримад Бхагаватам. Вот. И таким образом BBT издала эту книгу под названием «Свет Бхагавата». So those of you who like to read Srila Prabhupada's books, you're encouraged to try to get a copy of The Light of the Bhagavad and study it. И те из вас, кто любит читать книги Шрилы Прабхупады, я вам рекомендую найти это издание книги «Свет Бхагаваты» и изучить ее. So at this point in the chapter, we're hearing about the rainy season. In India, they have 6 seasons in 1 year, not 4 as we usually have, You know, we usually think 4 seasons, spring, summer, autumn, winter. But in India, they have 2 more seasons, right? They have the monsoon, where it's very humid and rainy, a lot of rains and storms. And they have also a very dry season. Итак, в этом разделе Бхагаватам мы читаем описание сезонов. В Индии не 4, как у нас, времени года, там зима, весна, лето, осень, а 6. К ним добавляется еще сезон муссонов или дождливый сезон, когда очень много дождей, гроз и так далее. И также есть еще засушливый сезон. So every 2 months you get a new season in India? То есть в Индии время года меняется каждые 2 месяца. So we're hearing about the beginning of the rainy season here at this point in the chapter of the Srimad Bhagavatam. И в этой главе Шримад Бхагаватам дается описание самого начала сезона дождей. Yeah, during the rainy season, the moon is covered by the clouds. Во время сезона дождей луна скрыта облаками. Especially in the rainy season, the clouds will be very dark blue. They won't be white clouds, they'll be very dark blue colors because they're rain clouds. Итак, во время сезона дождей облака не белые, а такие синеватые, почти черные, потому что это дождевые облака. And it's being described here by Sukadeva Goswami that during this rainy season, the moon is covered by the clouds, and the clouds appear to be very bright and illuminated because of the light coming from the moon. И Шукадева Госвами в этой главе пишет, что во время сезона дождей все небо затянуто облаками, и облака светятся, а благодаря свету луны, который проникает сквозь них. Actually, the light coming from the moon is a reflection of the light coming from the sun. And the light coming from the sun, that is coming from the Brahmajyoti. And that Brahmajyoti is coming from the bodily effulgence of Lord Krishna. Итак, здесь говорится, что облака светятся благодаря лунному свету. На самом же деле лунный свет сам по себе является отражением света солнца. Свет солнца является отражением сияния Брахмана. Брахман является сиянием, исходящим из тела Кришны. So less intelligent people, they may think, oh, the light coming from the clouds is very nice. It's illuminating everywhere. By the light of the clouds, we're able to see. But it's not coming from the clouds. It's coming from the moon, and the light is coming through the clouds. Итак, не очень разумные люди могут думать, что свет исходит из облаков, и они ориентируются в пространстве благодаря этим сияющим облакам. На самом же деле свет исходит из луны, а облака просто пропускают этот свет. So in a similar manner, Sukadeva Goswami compares how the living being, who are all pure spirit souls,
they're prevented from appearing directly because they're covered by the false ego. Используя эту аналогию, Шикадева Госвами описывает состояние обусловленных живых существ, чье чистое сознание покрыто облаками ложного эго. And that the false ego appears to be appears to be bright and full of consciousness, but it is, this consciousness is not coming from the false ego, it's coming from the soul. Нам может показаться, что само по себе ложное эго тоже источает сознание, что оно такое сияющее, яркое, светящееся, но на самом деле ложное эго существует не само по себе, оно светится благодаря силе сознания, исходящего из души. So false ego is one of the initial elements in the process of creation of the material world. Ложное эго является одним из основных элементов в процессе творения этого материального мира. If we check in third canto, Kapila Shiksha, Lord Kapila's teaching to Devahuti, chapter 26, he describes the Sankhya philosophy and how the different elements come into creation. В третьей песне Шримад Бхагаватам, разделе Капила Шикша, где описывается материальное творение, в частности, в главе 26, говорится о различных элементах творения, как они все связаны между собой. So it describes here how the false ego is the source of the gross elements and the senses and the mind. Там описывается, что ложное эго является источником грубых чувств, грубых элементов чувств и ума. And it is also mentioned here by Lord Kapila that this false ego is sometimes known by the name as Sankarshan, who is Lord Ananta. Также Капила Дев говорит, что ложное эго иногда еще известно под именем Санкаршана, или Господа, что является одним из имен Господа Ананта. So just yesterday evening we were observing a little bit the Shivratri festival, which we all glorify Lord Shiva. Lord Shiva, he is the great devotee of Lord Sankarshan. Вчера вечером у нас было небольшое празднование по случаю Шиваратри. Вот, и мы прославляли Господа Шивы. Шива является великим преданным Господа Sankarshan. Lord Sankarshan is the expansion from Lord Balaram. Lord Balaram's expansion from Lord Krishna. Sankarshan является экспансией Баларама, Баларама является экспансией Господа Кришны. And Lord Sankarshan always resides in the heart of Lord Shiva. So it said if we have a problem with false ego, probably all of us have problems with false ego, we're advised to seek the blessings of Lord Sankarshan or Lord Shiva. Господь Sankarshan пребывает в сердце Господа Шивы. И если у нас проблемы с ложным эго, а я предполагаю, что у нас у всех есть проблемы с ложным эго, то это обозначает, что нам нужны благословения Господа Sankarshan. Generally, of course, people worship Lord Shiva to get material blessings. They don't know the real purpose of worship of Lord Shiva. Обычно люди поклоняются Господу Шиве с какими-то материальными целями, они не знают истинного смысла поклонения Господу Шиве. We want to get the real mercy of Lord Shiva, which is to awaken our pure love for Krishna. Истинная милость Господа Шивы будет состоять в том, чтобы он помог нам пробудить наше истинное сознание Кришны. So in this chapter of the third canto of Lord Kapila's teachings, he describes how false ego is of three different kinds, that according to the different modes. We have false ego in the mode of goodness, in the mode of passion, in the mode of ignorance. И в третьей песне Шримад Бхагаватам, в своих поучениях, Господь Капила говорит, что ложное эго может проявлять себя в гунах благости, страсти и невежества. And we learn that the false ego in the mode of goodness is responsible for the manifestation of the mind.
И мы узнаем о том, что ложное эго под влиянием гуны благости отвечает за производство, так сказать, ну, ума, то есть ум исходит из ложного эго под влиянием гуны благости. But then false ego in the mode of passion is responsible for the intelligence. А ложное эго под влиянием гуны страсти производит на свет разум. So it is puzzling often to us. We think, how could it be that intelligence is surely higher than the mind? The mind comes from the mode of goodness, but intelligence comes from the mode of passion. It is certainly confusing. Иногда мы чувствуем некоторое непонимание, мы чувствуем себя сбитыми с толку, потому что разум, по нашим понятиям, явно выше, чем ум. И тут мы читаем, что ум происходит под влиянием гуны благости, а разум под влиянием гуны страсти. И мы чувствуем себя немножко озадаченными по этому поводу. In this regard, we do have one quotation, which comes from the Ayurvedic teaching, the teachings of Ayurveda, and they say that the intelligence is coming from the mode of passion, because with intelligence people often do planning, and the planning itself is of the nature of passion. И помочь нам разрешить эту загадку помогает одна цитата из Аюрведического трактата, где говорится, что при помощи разума мы строим многочисленные планы. А планы – это как раз то, что входит в сферу гуны страсти. But the mind is more concerned simply with desires, simply acting. It's more of the nature of goodness. Но ум больше связан с внутренними желаниями, и он происходит из гуны благости. So we understand false ego acts in different ways. From false ego in the mode of goodness, the gross elements are manifest, beginning with ether. Arash, you said that false ego in the mode of goodness may be the ignorance. Oh, yeah, false, the gross elements come out from the mode of ignorance. Yeah, okay. Dravya Shakti, right? Итак, ложное эго под влиянием гуны невежества производит грубые материальные элементы, начиная с эфира. Right. Beginning with sound. First of all, we have sound, and sound comes from... With sound there is ether. Ether is the element which can support sound. Итак, первым чувством является чувство слуха и, соответственно, звук. И среда, которая поддерживает звук, это эфир или пространство. So we say creation comes from subtle to gross. И мы говорим о том, что творение идет от тонкого к более грубому. The finest element is sound. In the Christian Bible, it said, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Итак, самым тонким считается звук. В христианской Библии есть утверждение, что в начале было слово, и слово было Бог. So when Prabhupada heard this, he said, yes, this is our philosophy, we agree with this. The creation comes from subtle to gross. Sound is the finest element. И когда Шрила Прабхупада услышал эту цитату из Библии, он сказал, да, мы согласны с этим, то же самое утверждает наша философия, что все начинается со звука. So the first element to come into existence is sound, which appears within ether. Итак, первый элемент такого грубого творения – это звук, который распространяется в пространстве или в эфире. And then the next element is air. And with air, you have also touch. Следующим элементом является воздух. Вместе с воздухом приходит возможность ощущать тактильные ощущения. Our skin can perceive the sense of touch. Наша кожа способна переживать тактильные ощущения. Our ears, they can perceive sound. Уши слышат звук. But the ear cannot taste. Pardon? The ear cannot taste
We are not Krishna. Krishna's senses are при помощи уха мы не можем ощутить вкус. Мы не Кришна. Вот Кришна может через ухо вкус почувствовать. Yeah, we say Krishna can use all of any of his senses interchangeably. We cannot. Кришна может использовать чувства во взаимозаменяемом режиме, в то время как мы на это не способны. But as we study the creation, we see how everything is very systematic and progressive and scientific. Но когда мы изучаем творение через Шримад Бхагаватам, мы видим, как все идет по этапу усложнения, и все очень научно и систематично изложено. So the gross elements begin with ether, and then air, and then the next element is fire. Итак, грубые элементы начинаются с пространства, эфира, потом воздух, следующий элемент – огонь. Fire has a form. И благодаря огню мы видим форму. And then water. Water has a taste. Потом проявляется элемент воды, и благодаря воде мы чувствуем вкус. And then earth, which has also smell. И потом проявляется элемент земли, благодаря которому мы ощущаем запахи. And each of the qualities of the other elements are present, and as they are created, the previous elements' qualities are also there in the new element. И в каждом последующем элементе присутствуют предшествующие элементы, то есть чем более грубый элемент, тем больше в нем всего содержится. So ether only has the quality of sound, water, air has the quality of sound and touch. То есть, если в пространстве распространяется только звук, то уже в воздухе присутствует звук и тактильное ощущение. And then fire has the quality of form and sound and touch. И в следующем элементе в огне уже присутствует и звук, и тактильное ощущение, и видение форм. And water has the quality of sound and touch and form and taste. И в последующем элементе воды присутствует уже и звук, и тактильное ощущение, и форма, еще добавляется вкус. And then earth will have the quality also of smell, as well as sound and form and touch and taste. А в последующем элементе земле присутствует уже новое качество, способность ощущать запахи, и плюс предыдущие, то есть способность ощущать вкусы, видеть формы, чувствовать прикосновение и слышать звуки. So these elements, these gross elements, they all come out from the transformation of the mode false ego in the mode of ignorance. Итак, все вот эти вот материальные явления, вся эта прогрессия материальных элементов исходит из ложного эго под влиянием гуны невежества. So Srila Prabhupada explains in one purport, he says that, you know, in material world people are very eager for the advancement of civilization. В одном комментарии Шрила Прабхупада говорит, что люди современного мира стремятся к прогрессу, развитию цивилизации. But Prabhupada actually said this advancement of civilization is just another form of false ego. It's simply false ego by which we experience what we think is material advancement. Но то, что мы называем, ощущаем как материальный прогресс, на самом деле является просто трансформацией ложного эго. We're very anxious to produce all kinds of objects for our sense enjoyment. And all of these different objects are different manifest, they're all coming from manifestations of the false ego. Люди создают какие-то новые объекты для своего чувства наслаждения, но все эти объекты являются ничем иным, как очередной трансформацией ложного эго. Yeah, all the different elements which we use in the creation of the objects for our sense gratification, they all come out from the different combinations of the material nature with false ego. Итак, все элементы, все предметы, которые происходят в этом мире, являются ничем иным, как просто комбинацией всех этих материальных стихий, которые вышли из ложного эго. So initially we have pure consciousness, but our consciousness has become contaminated. Итак, изначально наше сознание чисто, но оказывается так, что оно покрывается скверной.
Just like the water falling from the sky, rainwater is pure, but as soon as it contacts the ground, it becomes contaminated. Например, дождевая вода, падающая с небес, чиста, но как только она соприкасается с землей, она тут же оскверняется. In the same way, our material, our consciousness is pure, but in contact with the material energy, we become covered. Точно так же и наше сознание чисто по своей природе, но как только мы приходим в соприкосновение с материей, сознание покрывается материей. And the sign of that contamination, the sign of that covering, is all of the desires which we have to increase, so many needs. We think I need this, I want that, I have to get this. So many material demands of the body. И когда наше сознание покрывается материей, то это порождает в сознании массу желаний, потребностей. Мы думаем, мне нужно и то, и это, и всем этим желаниям, потребностям нет конца. So we gave up our pure consciousness because we want to enjoy this temporary material world. И таким образом мы теряем свое изначальное чистое сознание просто потому, что у нас есть желание наслаждаться этим временным материальным миром. And because we're trying to enjoy this temporary material world, we're suffering all the different reactions which come, and what we would call karma. И поскольку мы хотим наслаждаться этим материальным миром, то мы, соответственно, и страдаем, потому что в контакте с этим материальным миром развивается карма. So the process of devotional service is to help us get out from this wheel, get out from this chakra of birth and death in the material world. И наша практика духовная обозначает, что мы должны прервать этот круг перерождения, соскочить с этой чакры времени, которая вращается и затягивает нас в этот круговорот материального. Under the false ego, we're thinking, I am the proprietor, I am the controller, I am the enjoyer. Под влиянием ложного эго мы думаем, что я являюсь владельцем, наслаждающимся, управляющим. Just like in Bhagavad Gita, Lord Krishna describes in chapter 16, the divine and demoniac nature, and he gives this very nice poetic description of the demonic nature. А в 16 главе Бхагавад-гиты Кришна описывает божественные и демонические качества. И там он очень поэтично излагает мышление демона. He said, Ishwaraham aham bhogi siddoham balavam sukhi. That I am the controller, I am the enjoyer, I am aham bhogi, the enjoyer. Siddoham, I am perfect. Balavam, I am strong and I am happy. So this is how the demonic person thinks. Итак, 16 главе Бхагавад-гиты Кришна говорит: Ишварахам Ахам Боги Сидхахам Балаван Сухи, что я являюсь управляющим, я являюсь наслаждающимся, я силен, я совершенен и я счастлив. And they think Насатьям Апратиштам Те Джагадахур Анайшварам. They're thinking that this world is unreal, that there is no controller, and it has no other purpose but sense gratification. И также они говорят на сайте на практическом джагатах Куранишварам, что этот материальный мир нереален, нет никого, кто управляет им, и нет в этом мире никакой другой цели, кроме наслаждения чувств. So such demonic mentality is found by those persons who are in the mode of passion and ignorance, and they have. They cannot expect a good destination. И вот такое мышление, как правило, присуще тем, кто пребывает под влиянием страсти и невежества, и люди в таком состоянии не могут ожидать какого-то светлого будущего. They will simply remain struggling in this material world, birth after birth, going through different species of life, always trying to enjoy and never succeeding. Они постоянно будут находиться в режиме борьбы, рождения за рождением, в постоянном страдании. Никогда их желания не будут до конца исполняться, они постоянно будут в этом круговороте находиться. Such persons that make many plans for their sense gratification.
But all of their plans end in failure because it's the nature of the material world that it is temporary. И у таких людей, как правило, много планов, но ни один из этих планов толком не реализуется, потому что такова природа этого материального мира. Он временный, и ничто здесь не обладает постоянной природой. So in this recent times, with this COVID virus going around the planet, all of the plans of the materialistic people have been thwarted. They've all met with failure. И мы видим, что в современной ситуации, когда этот вирус, COVID, распространился по всей планете, то фактически он разрушил практически все планы материалистичных людей. But for the devotee, this is a time of mercy. This is an opportunity for the devotees to enhance their spiritual consciousness, to do more chanting and hearing, and to become more absorbed in thinking of Krishna. Но для преданных это дополнительная возможность больше погрузиться в слушание, воспевание, чтение, осмысление всех этих вещей. То есть это шанс усилить свое сознание Кришны. A devotee should not be in any illusion about the true nature of the material world. И преданный не должен испытывать никаких иллюзий по поводу истинной природы этого материального мира. Srila Prabhupada says in the purport, if a devotee simply understands this analogy which is given here in this particular sloka, they can make great advancement on the spiritual path. Srila Prabhupada говорит в комментарии к этому стиху, что если преданный просто хорошо поймет аналогию, изложенную в этом стихе, то он совершит заметный, ощутимый прогресс на духовном пути. The foolish person is thinking the light is coming from the clouds, but the devotee knows the real light is coming from the moon. Неразумный человек может думать, глядя на светящиеся облака, что облака являются источником света. Однако разумный человек понимает, что свет исходит из луны, скрывающейся за облака. In the same way, materialistic people are thinking the consciousness is coming from the ego within the body, the false ego which is there in the body, but actually the consciousness is coming from the soul. Также материалисты думают, что сознание исходит из нашего ложного эго, в то время как преданные прекрасно понимают, что сознание исходит из души. The materialist is identifying with the material body. And so as the body meets difficulties, then he greatly laments as he gets, if he gets disease, if he gets old, or he has to die, it's a cause of great pain for materialists. Материалисты – это люди, которые отождествляют себя с телом. И когда с телом что-то происходит, болезни, старость, приближающаяся смерть, это все дает материалисту огромные страдания. But for one in Krishna consciousness, he understands the actual consciousness of the soul, how the soul is eternal and full of bliss and knowledge. So he does not identify with the temporary miseries of the material body. В то время как преданные прекрасно понимают, что сознание исходит из души, не отождествляет себя с этим меняющимся материальным телом и со всеми страданиями, которые сопровождают жизнь этого тела. Old age and disease and death are simply an opportunity for the devotee to enhance his devotional service. Старость, болезни, смерть. Это все лишние поводы усилить свое сознание Кришны. A devotee does not want to try to prolong his existence in this material world for sense gratification. His only purpose is for the service of Krishna. У преданного нет задачи продлевать свое материальное существование ради чувственного наслаждения, если ему и нужна эта жизнь только для того, чтобы заниматься служением Кришне. We want our actual ego, true ego, is to understand myself as a servant of Krishna. Мое истинное эго – это понимание того, что я вечный слуга Кришны.
False ego is thinking we're the body, thinking we're the controller, but the true ego is recognizing our position as the eternal servant of the Supreme Lord. Ложное эго – это мысли о том, что я являюсь управляющим, наслаждающимся, а истинное эго – это понимание того, что я являюсь вечным слугой Бога. How can we revive this consciousness? We can revive this consciousness through the medium of constant hearing. И вот это понимание можно возродить через процесс постоянного регулярного слушания. We have to hear, and we have to hear for a long time in order to revive our pure consciousness. Для того, чтобы нам возродить вот это свое чистое сознание, нужно слушать, причем слушать нужно очень долго. We give the example, somebody may have a bump on the head, they get bumped on the head, and they go unconscious, and when they revive, they've lost their memory, they cannot remember who they are. Мы приводим такой пример, что иногда люди, допустим, получают удар по голове, теряют сознание, и потом, когда они приходят в себя, они теряют память, не могут вспомнить, кто они такие. We had one devotee lady in one temple I visit. She was in a very bad car accident, and so she was in a coma for a few months before she revived. She was close to death, but somehow she revived. В одном храме, из которых я посещал, есть одна женщина преданная, которая попала в очень тяжелую автокатастрофу. И она впала в состояние комы, в котором находилась несколько месяцев. So she came back to life, but she couldn't remember anything about who she was or what happened or where her home was or anything. Когда она пришла в себя, она полностью утратила память. Кто она такая, что произошло, где она находится, что с ней случилось? She had to be introduced to her husband. She had to be introduced to her mother and father. И ей вновь пришлось знакомиться со своим мужем, отцом, матерью. So how does one get one's memory back in such a condition? You just simply have to hear, you have to hear again and again, and you get reminded. И как же в таком состоянии человеку вернуть память о своей прошлой жизни? Только через напоминание, через постоянное слушание. In a similar way, we're in this material consciousness, we identify with our material body and our different material designations. We have to hear repeatedly, we have to hear, we're not the body, we are simply souls, spirit souls, part and parcel of Lord Krishna. И нам, оказавшись в обусловленном состоянии, покрытым вот этим материальным ложным эго, нужно постоянно слушать о том, что мы не являемся этим телом, мы являемся вечными частицами Кришны. As Lord Krishna himself describes in the Bhagavad Gita, Mammi vamsa jiva loke jiva bhuta sanatanaha manasastani indriyani prakriti stani karshati. The eternal living entities are, the living entities are my eternal parts and parcels. But due to material nature, it's struggling very hard with the senses, including the mind. Как Кришна говорит в Бхагавад-гите, мамай вамша джива лаке джива бута санатана манакшаштха индриани пракрити стани каршати, все живые существа в этом материальном мире являются самыми вечными частицами, но вследствие погруженности в материальную природу они ведут жестокую борьбу с шестью чувствами, которые включают в себя ум. So Krishna uses this word karshati, karshati, struggle. We don't like the struggle. Why are we struggling? And who are we struggling with? We're struggling with the prakriti, the material nature. И в этом стихе Кришна использует слово karshati. Karshati означает борьба. Никому не нравится бороться. И с чем же мы боремся? Мы боремся с прокрити, с материальной природой. Why are we struggling with the material nature? The material nature is just... It's even the inferior nature. We are, as living entities, we are also prakriti, but we're superior nature. Итак, в данном случае сталкиваются две прокрити, материальная природа, и мы, живые существа, тоже прокрити, но мы представители высшей духовной природы. So Lord Krishna explains the cause of our struggle earlier in chapter 7 of the Bhagavad Gita.
where he describes Apariyamitastvanyam prakritim vidimeparam jiva bhuta mahabaho yeidam daryate jagat. That Lord Krishna is describing his material this material nature prakriti, and he's mentioned the different elements of material nature in the earlier verse. And then he says, beside this nature, there's another energy of mind, which are all living entities. Итак, в 7 главе Бхагавад-гиты Кришна объясняет, сначала он перечисляет различные материальные элементы, потом говорит, есть другая энергия, более высокая, которая, собственно, состоит из живых существ. Эти живые существа пользуются возможностями, предоставляемыми низшей материальной природы. So, jiva bhuta mahabaho yeidam daryate jagat. Our problem is we are trying to exploit the resources of the material world. И наша проблема состоит в том, что мы пытаемся эксплуатировать ресурсы этого материального мира. And when we give up this tendency of wanting to try to exploit and take everything of this world, then we can actually get free of our false ego. И когда у нас прекратятся эти вот желания и планы эксплуатировать ресурсы материальной природы, вот тогда мы избавимся от ложного эго. We have to give up this idea that we are the proprietor, that this is mine. Actually, nothing is ours. Нужно избавиться от этой идеи ложной собственности, потому что на самом деле нам ничего не принадлежит. So, those who actually want to get peace of mind, to get free from this false ego, they will renounce, they will give up the attachments to material objects. Если человек действительно хочет освободиться, то ему необходимо отказаться от привязанности ко всем этим внешним материальным объектам. In India, they have a saying. They say that we come in this world with nothing in our hand, and when we leave the world, there will be nothing in our hand. В Индии есть поговорка, которая гласит, что мы приходим в этот мир ни с чем, и уходим из этого мира тоже ни с чем. But when we're born, if you look at the hand of the baby when they're born, their hand is closed. So they've come into the world with the idea of taking. But when they leave the world, the hand is open. They have to leave everything. Если посмотреть на ладошку новорожденного младенца, то, как правило, она сжата в кулак. Это обозначает, что сюда живое существо приходит с идеей потребления, чтобы взять. Но когда человек умирает, его ладони открыты, то есть ничего он удержать не может, все уходит. So this, the peace formula, which is given in the 5th chapter of Bhagavad Gita, is very relevant in this regard. Knowing that Krishna is the ultimate proprietor and the enjoyer of everything, and that he is our best friend. И в связи с этим весьма актуальна формула мира, которую Кришна приводит в конце 5 главы Бхагавад-гиты. Он говорит, нужно просто понять, что я являюсь управляющим всем, я всем обладаю, всем наслаждаюсь. The problem is we're thinking I'm the best friend of everyone. We're thinking I'm the best friend. It's all mine. Но мы-то думаем, что это мы являемся лучшим другом, и все принадлежит нам. So this is the illusion. This is the illusion which has to be ended. We have to come out of the ignorance. We have to understand the actual reality of life. Это иллюзия, иллюзия, с которой нам предстоит расстаться. Нам нужно понять реальность жизни, реальность этой жизни. And that requires application through the process of bhakti yoga, through engaging our senses in the service of the Lord, then we can actually gain this kind of detachment. И только когда мы занимаемся практическим преданным служением, бхакти йога, используем свои чувства служения Кришне, а тогда мы можем достичь этого состояния внутренней отрешенности. Sarvabhauma Bhattacharya glorified Lord Chaitanya with a beautiful verse. He says, Vairagya Vidya Nija Bhakti Yoga Shikcharka Eka Purusha Purana Shri Krishna Chaitanya Sharera Dari Kripambudiryastvamaham Prapadye. Sarvabhauma Bhattacharya glorifies Lord Chaitanya that he appeared to give
knowledge of devotional service along with knowledge and detachment from this world. So where there is bhakti, where there is real bhakti, there will also be gyan and vairag. There will be both knowledge and detachment. И поэтому там, где есть бхакти, преданное служение, это всегда будет сопровождаться обретением знания, гьяна и отрешенностью этого мира, вайраги. How can we understand one is actually practiced properly, bhakti yoga? We can understand by how much they've developed detachment from the material world and spiritual knowledge. Как же мы определим, насколько человек качественно и эффективно практикует бхакти йогу по этим двум показателям? Что в нем проявляется духовное знание и отрешенность от материального мира. So gyan and vairagya, they are parallel with bhakti yoga. Итак, гьяна и вайрагья, знание и отрешенность, они идут рука об руку с бхакти йогой. Somebody, if we're doing bhakti yoga, then we will also have not real knowledge and detachment. Итак, если мы практикуем бхакти-йогу, у нас развивается подлинное знание и отрешенность от этого мира. But if somebody is just cultivating dry knowledge or detachment, they won't have bhakti. That will not be successful. А если же человек просто практикует, пытается развивать в себе сухое знание или отрешенность от этого мира, он не разовьет в себе бхакти и не достигнет успеха. So the gyan and the vairag must be in relation to devotional service. Поэтому гьяна и вайраги должны быть всегда связаны с преданным служением. We don't want to just become hard-hearted and dry impersonalists. Мы не хотим стать такими жестокосердными имперсоналистами. Devotional service is to make the heart soft. The heart has to melt. Но преданное служение должно растопить, смягчить наше сердце, а не ожесточить его. So these are some points in relation to this verse. It's a very important, nice verse, very nice purport from Prabhupada. And I'm very thankful to the devotees to give me an opportunity to try to speak from this verse. Thank you very much. I don't know if there are any questions I can try to answer. Questions? Может быть, я переведу все-таки, позволите мне. Итак, вот несколько идей, которые связаны с этим стихом, и я очень благодарен вам за то, что вы дали возможность поговорить на эту тему. Не знаю, есть ли у вас какие-то вопросы. Кто поднимал руки, пожалуйста, вы можете задавать вопросы. Кто первым поднял руку, начинайте, за ним пойдут те, кто после поднимали руки. Пожалуйста. Хари Кришна, спасибо большое за лекцию. Ваше святейшество, я правильно понимаю, что те, кто уже имеют этот опыт отличия души от тела, они уже не привлечаются этой материальной природой, ну а те, у кого нет, они должны просто благодаря знанию бояться этой материальной природы. Is my understanding right that if somebody has already this experience of being different from the material body, can easily practice the life of detachment? But those who don't have this practical experience of being different from the body, so that just on the basis of knowledge, they should be cautious in the relation to the material nature. Is it the right understanding? Yes. Yes, I would say that's right. Да, я бы сказал, что ваше утверждение верно. Because if we don't have understanding of our identity as being different from the material body, it will be hard to be detached from the material world. Потому что если у нас нет вот этого опыта переживания, что я отделен от тела, нам будет крайне сложно нести в себе дух отрешенности от материального мира.
So if we're very attached to this material world, it will be very difficult for us to take up devotional service. Если мы очень сильно привязаны к этому материальному миру, нам будет трудно в полном мире принять преданное служение. We see people who are more attached to the material world, then they will do things, they will worship, they may worship the devas, they worship different demigods. Те, кто очень сильно привязаны к этому материальному миру, как правило, склонны поклоняться деватам, различным полубогам. And somebody who is even more attached, they will worship, like the woman may worship her husband or something like this. Те, кто еще более привязаны, они могут поклоняться кому-нибудь, типа своего мужа и так далее. This is for people who are strongly in the bodily concept of life. То есть так ведут себя люди, которые очень сильно обусловлены материалистичными представлениями о жизни. So to actually take up devotional service, one has to have some understanding of his spiritual identity. И поэтому для того, чтобы принять практику преданного служения, нужно иметь хотя бы какое-то понимание того, кто я есть на самом деле, то есть имеется в виду отличие от своего тела. This is brought out in the sixth canto in the pastime of the appearance of Chitraketu Maharaj. Chitraketu Maharaj wanted to have a son, and when he did get a son, he was very joyful, but then the son died, and so he greatly lamented. Очень хорошо проиллюстрировано в шестой песне Шримад Бхагаватам в истории, посвященной Махараджу Читракету, который очень хотел, чтобы у него родился сын. Когда у него сын родился, он очень радовался, но когда его сын внезапно умер, Читракету Махарадж был убит горем. So by the grace of two great sages, Ангира and Нарада, they came and they gave instructions to Chitraketu and they convinced him about the nature of the material world and the reality of the individual, who we are, that we're not the bodies. И тогда появились два мудреца, Ангира и Нарада, которые благодаря своему могуществу смогли убедить Махараджу Читракету в том, что на самом деле мы не являемся этим материальным телом, что мы являемся вечными душами. And they even brought the boy's, the king's dead son back to life and had him say to the king, "You're not my father. I've had many fathers. You know, I only took birth here for some time. Now I'm going. My time here in your family's over. Now I have to go some other place." И эти мудрецы смогли даже оживить этого маленького сына царя Читракету, и этот сын сказал Читракету, что я не твой сын. У меня таких отцов уже было множество. В мое время в данном теле вашей семье истекло, я ухожу дальше. So hearing these words of his dead son, they brought this dead son back to life, and hearing these words, the king became detached from his son, and after he was detached from his son, then Narada could give him spiritual knowledge. И вот, услышав эти слова своего ожившего на время сына, Читракету Махарадж внутренне почувствовал большую внутреннюю отрешенность. И только после этого, когда он развил в себе эту отрешенность, Нарада дал ему наставление по духовной жизни. And Ангира said, "I met you before, but when I met you, you didn't want spiritual knowledge, you only wanted a son. So I couldn't give you that knowledge then. Now you've had your son and now you know the nature of life, so now you're ready to get spiritual knowledge." И Ангира Муни от себя еще добавил, что у него была встреча с Читракету до этого. Он говорит, что когда я к тебе пришел первый раз, ты не был готов принять духовное знание, ты хотел получить сына. Вот поэтому я не мог тебе ничего дать. Но вот теперь, когда ты потерял сына, но развил в себе отрешенность, вот теперь ты готов принять духовное знание. So there has to be some detachment. One has to awaken some detachment in order to receive transcendental knowledge. Итак, для того, чтобы получить духовное знание, необходимо развить некоторое внутреннее отречение. So this detachment can come about by appreciating that you're not the body, that you're a spiritual being. И эта отрешенность приходит человеку на основе опыта своего отличного существования тела, когда он начинает понимать, что я вечное духовное существо, а не тело.
Yeah. Any other question? Еще какие-то вопросы? Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Вопрос такой. Нам с нашим обусловленным мышлением очень сложно представить себе, как, например, при гибели мира вода, земля растворяется в воде, как вода исчезает в огне и вообще такого рода вещи. Вот какого вида мышления для этого необходимо или какой уровень духовного развития? И вообще, что нужно для того, чтобы вот такого рода вещи как-то себе представить? Спасибо. То есть ваш вопрос о том, какое нужно иметь сознание для того, чтобы понять, как происходит разрушение мира и как вот грубые элементы растворяются в тонких, вот это имеете в виду? Да, вообще вот такого рода вещи. Нам сложно представить себе их. Окей, she is asking, what kind of level of consciousness or thinking we should have to really understand how at the time of cosmic dissolution gross elements are being dissolved into more subtle, like, you know, Earth is being dissolved in water, water is being evaporated by fire, and etc. Like that. Because she said that in our conditioned state of mind, it's very difficult to imagine how this process of dissolution is taking place. Yes, well, to practically realize this, we can see the different qualities are there within Earth. How the earth can actually become water, just like we see that when there's heavy rain, the all the land becomes flooded, and the land is less. The different, there's so much erosion from the sea. The sea is eroding away, taking away the land. This, you can see the water level, the sea level increasing, as it and the because of all the heating of the planets, the ice caps are melting, and this is resulting in the sea level rising. And with the sea level rising, the land is less. На самом деле это не так сложно понять, можно просто понаблюдать, как во время сильного дождя, как вот сильный дождь, он прямо смывает почву, почва теряет свои какие-то очертания, или, допустим, благодаря тому, что сейчас вот тают ледники на полюсах, идет вот это вот глобальное потепление, уровень воды поднимается, и, соответственно, Земле остается меньше, то есть существует процесс вот этой вот эрозии почвы, при помощи более тонких элементов, элементов воды, элемент огня, подогревается температура, ветер. То есть мы видим, что тонкие элементы реально разрушают почву, и земли становится меньше. And then we see in the very hot season, the heat of the sun evaporates all the water from the land. И также мы видим, что во время жаркого сезона солнце, то есть элемент огня, осушает различные водоемы, они становятся более мелкими в засушливый сезон. So the water is the water takes away the land, the fire takes away the water. То есть это наблюдаемые моменты, как, допустим, огонь забирает воду и сушает ее, да, это мы видим. Точно так же вода, как она размывает землю, теряется очертания суши. And the air comes, when the air blows and the wind blows, and it will burn out the fire, it will not, can blow out the fire will be exhausted. Также, когда начинается очень сильный ветер, он раздувает все вокруг. Abhigya Padma Maharaj mentioned that air destroys the fire. Well, the wind, a heavy wind will come, it will blow out, it can put out fire, right? If there's a some big fire, flames burning up, but the wind comes, heavy wind, strong wind, it will spread the fire for some time, but then there's nothing left to burn, then the fire will be extinguished. И когда налетает сильный ветер, то на начальном этапе он раздувает огонь, вот огонь поглощает все вокруг, а когда больше нечем гореть, когда все уже топливо съедено, поглощено огнем, тогда сам огонь тоже затухает, то есть ветер его уничтожает тоже. And this way you're left with air, and that air will gradually also be used up. The air will be all
when we take away all the air, we're left with simply space, ether. Вот, и таким образом все фактически уже растворяется до более тонких элементов, и воздух сам по себе, он, так сказать, растворяется в пространстве. We see in the cities it's hard to get air sometimes, there's so much people and so much traffic, you don't get much air. То есть мы видим иногда, особенно в крупных городах, что людям реально не хватает воздуха, потому что много грязи, то есть воздух просто разрушается сам по себе. So the air also becomes less and less. И так воздуха нам остается тоже все меньше и меньше. But at the same time, these elements are all eternal. С другой стороны, все эти элементы сами по себе обладают вечной природой. Just as we are eternal, the elements of the material nature are also eternal. But sometimes they're manifest and sometimes they're not. Как мы обладаем вечной природой, так и материальные элементы обладают вечной природой. Но эти материальные элементы иногда находятся в проявленном состоянии, а иногда нет. Prabhupada gives the example about clouds. Is it just like sometimes there's clouds in the sky and sometimes the sky is clear? There's no clouds. То есть Прабхупада приводит такой пример, что иногда мы видим небо затянуто облаками, а иногда небо чисто, облаков нет. So in the same way, the elements of the material nature are eternal. Sometimes they're manifest and sometimes they're not, but they're always existing. Итак, материальные элементы с одной стороны вечны, но они пребывают в двух фазах: проявленные и непроявленные. Иногда они видны, иногда они не видны. So we have to understand the nature of the creation, how wonderful it all is, and it all goes on under the direction of the Supreme Lord. А таким образом нам необходимо понять, как работает творение под управлением, контролем Верховной Личности. So you can read creation is described at several places in Srimad Bhagavatam, in the second canto, and then again in the third canto. Так вы можете познакомиться с этими идеями, изучая процесс творения, как он описан во второй песне, а потом еще в третьей песне. This is one aspect of Lord Krishna. This is called Srishti Tattva. This is the knowledge of creation. Этот элемент знания называется Srishti Tattva, то есть то, что связано со Srishti, с творением. We don't just only focus on Krishna's lila, like Gopi lila and Rasa lila. But we need to hear about Srishti Tattva, how the Lord creates this material world. А мы не только интересуемся этой вот раса-лилой, танцами Кришны на Галоке, нас также должна интересовать Срishti-лила, как Кришна творит этот мир. And the more we hear how wonderful the creation is, the more we will understand how Krishna is so wonderful, that he can arrange this whole cosmic manifestation just through his potencies. И чем больше мы изучаем эти вещи, насколько это все удивительно, тем больше мы начинаем понимать, какой удивительный Кришна, как он все замечательно устроил через свои различные энергии. Krishna himself says in the 10th chapter of the Bhagavad Gita, where he's describing his opulences, how he appears in so many different phenomena in the material world, and then he says, but what need is there, Arjuna, for all of this detailed knowledge? With a single fragment of myself, I pervade and support the entire creation. В 10 главе Бхагавад-гиты Кришна описывает свои различные удивительные проявления в этом материальном мире, а в конце он говорит, чему об этом знать подробно, Арджуна, зная, что лишь одной маленькой частицей себя я пронизываю и поддерживаю все материальное существование. So it's not that we have to see Krishna pick up the Govardhan hill to understand how wonderful Krishna is. Поэтому не только глядя на то, как Кришна поднимает холм Говардхан, мы можем понять, какой Кришна удивительный. Okay, Nanda Maharaj and all the people of Vrindavan, they saw Krishna pick up Govardhan hill, and then they knew Krishna is wonderful. But we can see also this cosmic manifestation. We can see also how wonderful Krishna is. Итак, Нанда Махарадж и его друзья видели, насколько удивительный Кришна, наблюдая, как он поднял холм Говардхан. Что касается нас, мы можем понять, какой удивительный Кришна, просто изучая его удивительное творение. All right. Any other questions? Еще какие-то вопросы? Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите мои поклоны смиренные, все преданные.
А вопрос про то, что вы сказали, Гуру Махарадж, что надо слушать больше о душе. А правильно ли это понять, что больше все-таки нужно пропитываться именно духом Шрилы Прабхупады? И сколько шраванам нужно именно о душе? Потому что в интернете есть много других лекций ведического направления. И не имея платформы о душе, мы можем куда-то в другую сторону уйти. Вот какой-то стандарт можете дать, Харе Кришна? Спасибо. Maharaj, you mentioned that we have to hear a lot about our spiritual identity, that we are not the body, we are an eternal soul. But nowadays there are so many different lectures and seminars in the internet. Can you give us at least some approximate percentage how much we should listen about the nature of the soul? Because otherwise, if you don't understand our spiritual identity, we can be carried away by some other topics like that. So she also mentioned something about the mood of Srila Prabhupada, but I couldn't actually pick up what she meant by that. Well, the more you can hear, the better. Don't ever think I know all of this. You should want to hear it again and again to be reminded. Чем больше вы будете слушать, тем лучше, потому что это выполняет роль такой напоминалки постоянно. If the devotees like to speak about the soul, then you should hear. You want to hear whatever topic they're speaking on. If it's in relation to Krishna consciousness, should be happy to hear. Любая тема, о которой говорят преданные, будь то о душе или, может быть, она другая, но она связана с духовной темой, вы должны быть счастливы слушать это. Don't just think, oh, I've heard all this before. The more you hear, the more it will sink in, it will make sense, and you'll become more convinced. Не думайте о том, что, о, эту тему я уже знаю, много раз слышала. Нет, чем больше вы будете слушать, тем больше будет расти глубина вашего понимания и будет укрепляться ваша убежденность. Of course, you want to hear carefully, then you want to repeat what you hear. You should also be trying to teach other people. Также процесс слушания включает процесс говорения, то есть вы можете обучать других людей, потому что это знание, которое прошло через вас, вам хочется им поделиться с другими. If you feel that you've heard everything, you've heard it, you're satisfied, you're convinced, you know it, then you start teaching other people. You make a group, you get people together, and you start teaching yourself. Если вы достаточно уже пропитались пониманием, вы тверды в этом, то вы можете какую-то группу преданных вокруг себя собрать и начать учить. То есть теперь вы уже в роли учителя вы должны выступать. It's not that you always just have to hear, that you have to also start repeating, you have to become a teacher. You've been hearing for a long time now, now you have the good students, they will also become teachers. So you also become a teacher. То есть не то, что вы просто слушаете, слушаете и слушаете. Обычно те, кто хорошо учится, хорошо слушает, они становятся учителями. Вот так вы тоже должны стать учителем, помогать другим, обучать других. And teachers also study. They also have to take courses, they have to improve themselves, they have to cultivate more, check up and improve their own realization and knowledge. So you have to also do that too. И учителя, они продолжают процесс обучения, то есть они повышают качество, уровень своего знания, поэтому одновременно две задачи. Мы учим других и продолжаем учиться сами. Just like some people, I remember I was in China one time, and there were some ladies came from France, and they were teaching Chinese in France. But they came to China to learn to improve their Chinese, because they're teaching Chinese. So they came to China to learn more Chinese, to go back to teach. Was she French, that lady originally? Yeah, French. Yeah. Однажды в Китае я встретил одну женщину, француженку. Она преподавала китайский язык во Франции, но для того, чтобы повысить качество своего собственного знания, она также приехала в Китай из Франции для того, чтобы, так сказать, ну,
повысить, повысить свою квалификацию в китайском, чтобы потом в китайский дальше преподавать в Франции. Devotees in Malaysia, they recently did a, they arranged courses on the Bhagavad Gita, and they offered an 18-day course, one chapter a day. The class was just like for 1 hour a day, but one chapter a day, and they got over 1,400 people registered for the course. So they organized, they had like 40 teachers, 40 devotees took groups of people. They had 40 different groups of people all studying the Bhagavad Gita, and then total 1,400 people all studying a chapter a day. And then after they finished, then they said, now we've got the next course. And you come, the next course is we're going to study the Bhagavad Gita in more detail. And we're going to, instead of, it was, they just did 18 chapters one day for 18 days, but they were going to do it in more detail for the next class, study each chapter in more detail. It's going to take several months. And they got many people all signed up to take the course. В Малайзии есть интересный опыт. Преданные решили организовать онлайн-курс по изучению Бхагавад-гиты. Этот курс длился 18 дней, один день на главу. Вот. И им понадобилось много преданных. Вот, у них около 40 преподавателей было, которые преподавали этот вот курс. Вот. И подписалось примерно 1400 человек на этот курс, и это в маленьких таких группах все было. А потом, когда этот курс они провели, они сказали, а вот теперь у нас начинается следующий курс, более детальное изучение Бхагавад-гиты, не просто уже по одной главе в день, а более детально. И этот курс он занимает уже несколько месяцев. Поэтому такие существуют варианты. And then they started also having courses for children and younger people, that they have classes for them also going on. They got many, many hundreds of people also for that. И также они разработали курс для детей, Бхагавад-гита для детей, и у них были сотни подписчиков, слушателей. So you can also do something like this. You can, you know, try to put get a group together, maybe ladies, you get a group of ladies and you start having a class on Bhagavad-gita, a discussion. Вы можете попробовать тоже подобные вещи, создать группу, допустим, там из женщин состоящую и проводить с ними обучение и обсуждение. And there are some websites where people have questions and they want answers. So you could go there, you could give answers to some people's questions, give them spiritual knowledge. Есть сайты, где происходят какие-то различные обсуждения в форме вопросов-ответов, и вы можете участвовать в подобных обсуждениях, давая людям духовное знание в форме ответов. You have to be looking, you have to be wanting, thinking, how can I preach, where, who can I preach to? And Krishna will arrange, He will open doors for you, where you can go and give Krishna consciousness. У вас должно быть желание, вы должны быть в поиске возможностей, как дать людям духовное знание, как им дать сознание Кришны. Вот. И Кришна откроет для вас двери, Он предоставит вам много проповеднических возможностей. Now many people know the Bhagavad Gita, so you can teach, you can offer it, Bhagavad Gita course. Сейчас многие люди знакомы с Бхагавад-гитой, и поэтому можно им предлагать вот такие вот курсы по изучению Бхагавад-гиты. We have one man from India, he lives in China. He married a Chinese woman and he lives in China, but he's a very nice devotee and he has a course on the internet teaching people to read Sanskrit. And he will do a sloka a day and he has hundreds of devotees. And every day they have to recite the sloka, and he will tell them what's wrong with their pronunciation. Я знаком с одним индусом преданным, он живет в Китае, он женился на китаянке, вот, и он сейчас ведет курс, как правильно читать, произносить шлоки на санскрите. Вот, у него много тоже подписчиков, каждый день он разбирает одну шлоку, значит, вместе со всеми учит правильно повторять и показывает людям, в чем ошибки их произношения. So, there's so many ways we can preach. We just have to think, we just have to be a little creative. The Krishna will give us from the heart, Krishna will inspire us what we need to do.
Нам нужно просто проявить некоторый энтузиазм и творческий подход, и Кришна даст нам много вдохновения и возможностей для проповеди. So the best, the good thing to teach, that's the best thing to teach. You're not the body, you're the soul. That's the beginning, that's the ABC of spiritual knowledge. If we get that right, that's a great start. Итак, это очень важно самим понять и другим объяснить вот это вот понимание отличия души от тела. Если это понимание приходит в человеку, то это становится великим началом, началом серьезных духовных изменений. So Prabhupada spoke about this a lot, he stressed it a lot, talking about but not the body. But it's such a deep point, it's easy to say, it's not easy to apply. И Шрила Прабхупада очень много раз, неоднократно к этой теме подходил, я не тело. Кажется, что все это легко звучит, легко сказать, но опыт понимания того, что это такое, это не такая дешевая вещь, поэтому это все нужно многократно с разных сторон рассматривать. Okay, Hare Krishna. Any other question? Еще какие-то вопросы есть? Ага. Можно я задам вопрос, наверное, напоследок? Кто-то хотел спросить? У нас тут еще двое вообще-то. Молчандра, давайте быстрее, потому что мне через 5 минут уже надо убегать. Вы убегаете, у меня другое уже мероприятие. Если кто-то поднимал руку, пожалуйста, говорите. Хари Кришна, спасибо большое. Вопрос такой. Каковы взаимоотношения нашего ложного эго с индивидуальной душой? И страдает ли наша индивидуальная душа от того, что мы как-то хорошо поступаем под влиянием ложного эго? Спасибо. Maharaj, what is the relation between the false ego and soul? Does the soul really suffer because we act wrongly on the basis of our false ego? The soul doesn't suffer. Душа не страдает. The soul is spiritual. It's eternal, full of bliss and knowledge. Душа вечно полна знания и блаженства. But we identify with the mind. We suffer. Because... Мы отождествляем себя с умом и потому страдаем. So what is the relationship of the false ego with the soul? Каковы отношения души и ложного эго? Just like a dream, just like in the dream you have the illusion, tiger is coming to eat you. Отношения, как, например, в состоянии сна, вам снится, что появился тигр, который хочет вас съесть. So there's no tiger, but in the, we're dreaming that it's a tiger, it's the illusion. Никакого реального тигра нет, но в состоянии сна этот тигр кажется нам абсолютно реальным, хотя по сути это иллюзия. So the false ego is the beginning of this illusion of the material world. И ложное эго, с которым мы себя отождествляем, это начало всевозможных иллюзий этого материального мира. And from the false ego, this whole material creation comes about. И из этого ложного эго уже вырастает все материальное творение. So the Yep, we have to purify the ego. Understand what is the real ego. Jivasvarupahai Nitya Krishna Das, that we're all eternal servants of Krishna. Эго необходимо очистить, нужно прийти к изначальному эго, то есть вот это вот Нитья Кришна Дас, что мы являемся вечными слугами Кришны. So our ego should be in this mode, to be the servant of Krishna, the insignificant servant of Krishna. То есть наше эго должно принять это умонастроение, что я незначительный слуга Кришны. Real ego is to understand I am lower than the straw in the street, as Lord Chaitanya says in the Shikshastikam. Think of oneself lower than the straw in the street. That is the true ego. Как говорил Господь Чайтанья в Шикшастике, что на самом деле я ниже травы, лежащей на дороге, вот это вот понимание нашего настоящего эго. The spirit soul is 1/10,000 of the tip of the hair, it's very minute, it's lower than the straw in the street. Душа очень мала, 1/10 кончика волоса, и она потому должна быть более смиренной, чем трава, лежащая на дороге.
But our false ego is thinking, I am 6 feet, I am male, I am female, I am this body. Но ложное эго заставляет меня думать, о, я высокий, я 1.80 м, вот я мужчина или я женщина. So our false ego is the problem. So many things. И поэтому ложное эго создает нам множество проблем. Is it all right? Yeah? Hare Krishna, Maharaj, I have to go, not go, but you know, in a few minutes I start some other sangha with me, so I have to go. And I also... Chandra can constitute me and he can replace me. Well, I also have things to do. I also have another sangha coming up, too. Maharaj говорит, что у него тоже сейчас другая сангха, и мне сейчас тоже уже как бы другая часть, поэтому, наверное, можно заканчивать. Maybe one more question. Yeah? Maharaj, our time is over, okay. 1.5 hours, so we can stop here and continue our meeting next time. Okay. Thank you for your precious time that you gifted to us and for this moment of association. On behalf of all devotees, we would like to express our gratitude. Hare Krishna. Hare Krishna Prabhu, thank you all very much. Thank you for your questions and association. Have a good week in Krishna consciousness. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki. Jai. Горбачев. Благодарю за слушание, за вопросы. Желает хороших выходных.